Жизнь порой преподносит нам невероятные сюрпризы, над которыми не властен человек. Но любовь делает нашу жизнь поистине прекрасной. Вот вам еще одна история любви, почти невероятной, но совершенно достоверной. В конце 1811 года жил в своем поместье на Радове добрый помещик Гаврила Гаврилович. Была у него дочь, Марья Гавриловна, стройная, бледная девица, богатая невеста 17 лет. Марья Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, влюблена. Володя, ты пришел! Маша. Ее возлюбленный был бедный армейский прапорщик Владимир, находившийся в отпуску в деревне. Родители запрещают мне даже думать о тебе, Владимир. Скажи мне, если мы друг без друга дышать не можем, почему же воля жестоких родителей мешает нашей любви? Но ведь можно обмануть судьбу, Маша. Давай венчаемся. Тайно. Будем скрываться некоторое время, а потом бросимся к ногам твоих родителей. Я знаю, они будут тронуты, увидев, как мы любим друг друга. Обвенчаться? Тайна? Без родительского благословения? Но ведь это так страшно. Не бойся, милая, я все продумал. Завтра после ужина ты уйдешь из дома через заднее крыльцо. За садом найди готовые сани. Садись в них и езжай за 5 верст от Ненарадова в село Жадрино прямо в церковь. Там я буду ждать тебя, и нас обвенчают. Будь по-твоему, Володенька, на все воля Божья. Не бойтесь, парни, это я. Это правда? Ваш побег? Ваше венчание? Господи, не говори мне об этом. Как только подумаю о маменькой с папенькой, ужас раздирает мне сердце. Как они будут без меня? Что подумают? Что решат? Успокойтесь, милая, все будет хорошо. Поверьте, они поймут. Правда, позлятся. Но все-таки будут тронуты вашим с Владимиром героическим постоянством и несчастьем. Поверьте, они еще скажут: придите в наши объятия. Да, поймут. Пойдемте же. Сейчас. Ну вот и все. Боже мой, как же мне страшно. Какая метель поднялась сегодня. Прощай, родной дом. Вот уже несколько часов я не могу найти дорогу в церковь. Помогите! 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 Все замела, закружила проклятая метель. Прощай, душа моя, все пропало.
кто же мой ангел Володя? Все не едет и не едет. Я так боюсь за него. Метель, метель, видите, вон какая. Не мудрено с пути сбиться. А что, если он не приедет? Приедет, приедет. Непременно приедет. Да вон же огонек. Эй, сюда! Соня, мне плохо. Ну что же вы замешкались? Чуть было парень не Венчайте, батюшка, венчайте. Господи Бог наш, всегда ныне и присно во веки веков. Аминь. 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 Обручается раб Божий Владимир, рабе Божьей Марии, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Что Бог соединил, человек не разлучит. Все кончилось, милая. Поцелуйте же невесту. Прошло несколько лет. За это время со славой была окончена война. Офицеры наши возвращались из-за границ. В губернии, где жила наша Марья Гавриловна, появился однажды раненый гусарский полковник Бурмин. Марья Гавриловна выделяла его из всех. Он же тоже полюбил ее потом. Я люблю вас, Марья Гавриловна. С тех пор, как я вас увидел, я полюбил вас страстно. Ваш милый образ отныне будет мучением и отрадой жизни моей. Но мы не можем быть вместе. Почему же? Я должен открыть вам ужасную тайну. Я не могу быть вашим мужем. Да и я не могу быть вашей женой. Что Бог соединил, человек не разлучит. Знаю, что когда-то вы любили. С тех пор прошло 3 года. 3 года полного одиночества.
Добрая, милая Марья Гавриловна, я не могу больше молчать и обманывать вас. Я женат. Что вы говорите? На ком же? Зимой 1812 года я спешил в свой полк. В ту ночь поднялась ужасная буря. Не было видно ни неба, ни земли. Буря не утихала. Ямщик мой сбился с дороги, и мы оказались в совсем незнакомой стороне. Я заметил огонек и направился туда. Дверь была отворена. Меня позвали, и я вошел внутрь. Ну что же вы замешкались? Я увидел девушку в белом платье, которая была в обмороке. Ее подвели ко мне и нас обвенчали. Что Бог соединил, человек не разлучит. Тогда я считал это просто шуткой. Но эта шутка сломала мою жизнь. Я не помню деревню, где я венчался, не помню лица священника и невесты моей. Я не надеюсь больше отыскать ее. Простите меня. Боже мой. Боже мой. Так это были вы? Неужели вы не узнаете меня? Мария не может быть.